Всем привет, дорогие друзья, подписчики, на связи Егор Смирнов. Я хочу вам сегодня рассказать, чем опасен вот этот железный камин, у которого, не камин, а обогреватель, у которого есть прозвище камин. Я сегодня уже выкладывал про него видео, его обзор. И сейчас я расскажу, как он опасен и почему. Первая причина, почему он опасен. Это его старая проводка, которая сделана в Советском Союзе Социалистических Республик. Проще короткое название СССР. Там, возможно, применялась медь, а где-то применялся алюминий. В СССР бывали не повышалось напряжение, как сейчас. Сейчас просто электрики повышают это напряжение. И когда этот обогреватель воткнут в розетку, таймер разогревается прям до красна. Если на него что-то положить, он просто сгорит. Любой предмет, допустим, шуба, бумага или прочие горючие материалы. Вот. Такой обогреватель его можно использовать в саду. Первая причина его использовать в саду. Потому что если вы будете его использовать в квартире, в квартире-то его жалко, квартиру-то саму. Вот. А на даче, не жалко. Там все равно напряжение низкое. Вот. И у меня был случай с этим камином уже. Вот. Я нашел его у бабушки, я вам, наверное, говорил, нет? Так скажу, кто не знает. Нашел я сегодня у бабушки, попросил папу его достать. Мне бабушка рассказала эту историю с этим камином. Она положила на него куртку, когда он работал, и забыла просто-напросто. Вот. И она прям спалилась вся. Так что такой камин, не советую использовать в квартире, где у вас только новые обои, новая мебель. Надо использовать его сначала на улице, проверить, а потом уже нести на дачу. Вот. Третье. Тены могут сломаться, перегреться. И просто электрический ток попадет на сам корпус, который состоит из металла. Если вы нечаянно до него дотронетесь, что произойдет? Вас убьет током. Вот. И лучше покупать обычный такой обогреватель. Если пластиковый, он просто выгорит весь. Давайте разберем преимущества пластикового обогревателя и железного, советского. Преимущество пластикового. Он лучше, чем железный. И он в пластике. Если пробой будет, то он будет на пластик, а пластик не переводит электрический ток. Это его плюс. Минус, плюс железного, так скажем. Железный обогреватель, он состоит из железа, он не выгорит, как пластиковый. Но есть у него и минус. Пробой электрического напряжения 220 вольт. Очень оно смертельное. На корпус железного обогревателя. Минус пластикового обогревателя. Это то, что он может выгореть от сильного горячения тенов, новых-то, вот этих, радиатора, который нагревается. При самой высокой температуре пластик просто может расплавиться. Это его минус. Минус советского железного обогревателя. Провода могут быть старыми, и надо их просмотреть. И еще один минус пластикового обогревателя. То, что может перестать крутиться вентилятор, который гонит воздух. Потому что сейчас делают, знаете как китайцы, Вообще. Китайцы они могут. Вот.
мы разобрали плюсы и минусы этих двух обогревателей. Продолжаем дальше. Этот обогреватель весь в пыли, его лучше вынести на улицу, и тогда вся пыль выгорит на улице, а не в помещении и не в квартире. Вот. Потому что будет очень большой запах в помещении или в квартире, и вообще в доме на даче. Вы же не хотите этого запаха, который очень сильно воняет горящей пылью. Вынести его на улицу надо. Вот. Сейчас просто делают китайцы так плохо очень. Эти обогреватели, которые made in China. Знаете такие? Вот. Они очень плохо их делают. А в СССР железные были. Ну, они, может, у кого-то и сейчас есть. Они вот хорошие вот. Все, не как китайцы делали, а прям во делают просто. СССРовцы молодцы. Вот. И за таким железным обогревателем надо следить очень много времени. Надо присмотр за ним. Вот. Ребят, я вам сегодня объяснил плюсы и минусы двух обогревателей и рассказал про обогреватель историю. Вот. И мы разобрали его технику безопасности с ним. Вот. И кто хочет подробную историю, пишите мне в комментариях. Но нет, комментарии у меня отключены. Я оставлю свой номер телефона, кому интересно, звоните или пишите мне в личку в Вайбере. Вот, отвечу. Всем спасибо за внимание, ребят. Всем удачи, всем пока.